Моя вторая ситуация, которую я наблюдаю за выборами в Украине, первый раз в 2004 году, вообще известная президента Украины. А сейчас уже неделю я езжу с Иваном, с Оленой по Днепропетровской области, наблюдаю, насколько выборы, которые здесь происходят. Не, так, не только голосование, а э, избирательная кампания э, происходят так, как заявлял это э, господин Ян честно э, согласно закону. Э, на жаль, я э, за низ э, заметил много нарушений, которые, так как э, Иван уже говорил, они мне кажется, э, имеют действительно системный характер. При этом, когда я общаюсь с теми участниками избирательного процесса, которые эти нарушения касаются, они почти всегда называют одни и то же фамилии, одни и то же должности и лица. А я не буду их озвучать сейчас, потому что я просто собираю информацию, мне надо с этими должностными лицами встретиться, тоже узнать их мнение. Я не могу так сказать, что кто-то кто действительно отвечает но ситуации, которые Иван уже о которых он рассказывал, и которые очевидны в городе, в городе Днепропетровске, как и в городе -то ситуации с Бельбордом, да, то здесь, здесь, просто односторонная компания избирательная получается. это настораживает. Я хотел бы просто отнестись к закону Украины про выборы народных результатов Украины, потому что он очень хорошо описывает то, чем являются выборы. На самом деле то, что здесь записано, соответствует тому практике европейцев. Потому что в Европе ситуация такая. Мы здесь говорим постоянно, то есть, если есть любое любое издание европейское, там все будут говорить с точки зрения партии, с точки зрения кандидата. Но на самом деле выборы ⁇ это ситуация, в которой граждане имеют право выбирать того, кто будет управлять его страной. Uh, и uh, основное, что гражданину нужно, это так, так в Европе, как и как в Украине. Это записано в статье uh, 63 uh, закона про uh, выбор. Я uh, попытаюсь по, uh, прочитать это на украинском языке. <laughs> uh, извиняюсь, если, если будет что-то не так, но просто закон на, на, на украинском языке. Z wyborcami jest możliwość dostępu do, do różnorodnej, obiektywnej i nieupowodnionej informacji potrzebnej dla zlecenia uzgodnionego, poinformowanego, wilnego wyboru. To oznacza, że wszystkie naruszenia, które się dzieją, dotyczą się kandydatów, a na samym dzieje, dotyczą się każdego wyboru. I to, e, jakby, jest najważniejszą zagrożoną, już nie do wyboru, для будущего Украины, для будущего гражданского общества, потому что не может быть ситуации такой, что существует современная демократическая страна с современным гражданским обществом, в котором у как бы граждан, граждан, граждан нет гарантий их прав. Ну, это все бы.